4 лютого відзначається Всесвітній день боротьби з онкологічними захворюваннями. А це привід ще раз зустрітися з тими, хто опікується цією проблемою. Сьогодні у нас в студії головний лікар Херсонського онкологічного диспансеру Ірина Сокор і головний онколог області Олександр Главацький. Я вітаю вас на нашій програмі. Вот цікаво, чому саме 4 лютого проводиться цей день, Всесвітній день боротьби з раком? Всесвітній день Боротьби з онкологічними захворюваннями був заснований в 2006 році міжнародною спілкою боротьби проти раку, і метою цього заходу є привернення уваги населення до питань профілактики, діагностики і лікування злоякісних новоутворень. За оцінками експертів, понад 43% злоякісних новоутворень можна попередити за допомогою способу здорового способу життя і відмови від шкідливих звичок. Какие причины росту онкологической захворюваности? Это прежде всего неблагоприятная экологическая ситуация. Это постоянное загрязнение э, окружающей среды. Это воздух, это почва, это э, вода. Вот. И значительное постарение населения. Вот. Потому что заболевание, в основном это приходится после 60 лет болеют в основном люди. Это изменение образа жизни, это гиподинамия, это репродуктивное поведение, это питание, это качество продуктов, затем это вредные привычки, такие как курение и алкоголь. Я хочу сказать, что курение у курящих в два раза чаще заболевание онкологическое возникает, чем у некурящих. Если привести пример с раком легких, то, как правило, чаще всего это у курящих заболевание возникает рака легкого. Это рост числа хронических заболеваний, такие хронические заболевания, как желудочно-кишечного тракта, особенно желудка, которые могут переходить это в рак. Это женской половой сфере, То есть рост распространенности это предраковых заболеваний. Предраковые заболевания это касается всех органов. Вот. Я могу навести пример молочной железы. Целый ряд хронических заболеваний имеется в молочной железы, и их необходимо лечить, потому что есть довольно много случаев, когда из этой патологии хронической образуется потом рак и молочной железы. Які види злоякісних новоутворень зустрічаються сьогодні найчастіше? Існує майже 100 різновидностей раку, але для нашої області, для нашого південного регіону, на першому місці це захворюваність раком шкіри, потім іде захворюваність шлунково-кишковим трактом, е, органів дихання. Ну і у жінок на перше місце виступає рак молочної залози, а у чоловіків уже на досить високій позиції займає рак. передмихуровые залозы. Это те локализации, которые имеют наибольшую количество хворих на рак в нашей области. Досить важлива ранняя диагностика. И в чем складності от ранней диагностики? Трудності ранней диагностики заключается в том, что, как правило, это незаметное начало. Вот, больные, которые обращаются, с запущенными случаи разной локализации рака, и на первый вопрос, почему поздно обратились, это ответ, оно меня не беспокоит. То есть это незаметное начало и скрытое течение болезни. Потому что на ранних стадиях, когда возникает опухоль, практически жалоб у больных нет. Когда опухоль достигает определенных размеров, когда происходит уже сдавление окружающей нервы, когда появляется уже какой-то болевой синдром и больные обращаются, то это в какой-то степени уже становится уже запущен, более запущенная стадия. <как> Затем, это малая осведомленность населения среди населения о профилактике и диагностике. Ну, я хочу сказать, что каждый мужчина после 40 лет, после 40 лет должен обращаться к врачу и проходить обследование. И каждая женщина, начиная с 18-летнего возраста, то же самое посещать гинеколога и посещать мамолога. Потому что с 18 лет уже довольно часто у молодых девушек доброкачественное образование в молочных желез, которые надо лечить как хирургически, так и консервативно. Медицинские работники они ставят перед собой задачу – это обследование, качественное проведение профи профилактических осмотров. Это на первом месте. И второе – это сам просвет работы среди населения, доводить до сведения, что есть такая патология и что надо Периодически проходить профосмотры, периодически посещать смотровые кабинеты, как мужские, так и женские, в районных в лечебных учреждениях у всех это есть. Вот. И соблюдать стандарты обследования, а пациенты необходимо помнить, вот, что каждый год, каждый год женщина должна показаться врачу-мамологу или гинекологу. Вот. Каждый год, если есть какая-то патология в молочной железы, должна проводиться маммография. Если нет патологии в молочной железы, то это проводится раз в два года. Вот. Затем все эти хронические заболевания, которые желудочно кишечного тракта и других органов, их необходимо лечить. Потому что это тоже является в какой-то степени предраковые заболевания, которые могут переходить в рак. То есть раз в году, если имеется хроническое заболевание желудка, потому что у нас довольно очень большая запущенность по раку желудка. Значит, раз в год, если имеются какие-то гастриты, патология у желудка, необходимо проводить фиброгастроскопию раз в год. Это обязательно. Даже если не беспокоит желудок, если не беспокоит кишечник, необходимо хоть раз в два года проходить фиброгастроскопию, и проводить колоноскопию или иригоскопию кишечника, потому что рак прямой кишки, рак толстого кишечника, рак желудка – это висцеральные формы, которые очень тяжело диагностируются, и в ранних стадиях можно выявить только в таком случае, когда будешь обследоваться. Яка эффективность лечения от рака на ранних стадиях? Значит, на ранних стадиях лечение, лечение очень эффективное, Если коснуться рака молочной железы, на первых стадиях мы не удаляем даже всю молочную железу. Мы делаем органосохраняющую операцию и проводим комбинированное комплексное лечение. Выживаемость, выживаемость на ранніх стадиях она до 80-90%. выживаемость. То же самое и при других локализациях. Если на ранней стадии выявить эту опухоль и вовремя ее пролечить, в основном это хирургический метод. Есть три метода лечения онкологических больных. Это хирургический метод, это химиотерапия, это лучевая терапия, вспомогательная гормонотерапия. Других методов лечения онкологической патологии нет. И чтобы больных не заводили в заблуждение, знахари, экстрасенсы и так далее, и так далее. <кій> Біодобавки і остальної все не предупреждает, это не лечит, а только вони приходять в запущених стадіях. Яка профілактика онкологічних захворювань актуальна на сьогодні? Ну, перш за все, це здоровий спосіб життя, це достатня фізична активність, це відмова від шкідливих звичок. Це боротьба з хронічними захворюваннями своєчасне їх оздоровлення, ну і також проведення профілактичних оглядів, пройти рентгенографію органів грудної порожнини, зробити огляд у гінеколога, у мамолога, чоловікам старше 40 років, здати аналіз на простат специфічний антиген і пройти огляд у лікаря-уролога або проктолога. Це той мінімальний набір обстежень, який необхідно зробити. І тільки при виявленні якихось патологічних змін будуть додаткові обстеження. Стеження, які зможуть виявити захворювання на ранніх стадіях. Тому виявити захворювання можна тільки проведенням профілактичного огляду. Завершуючи нашу розмову, що б ви хотіли побажати телеглядачам. Прежде всего, здоров'я, значить, проходити профосмотри і радувати, бути здоровим, легше предупредити, ніж потім лічити. Кирина Володимирівна. я хочу сказати, що кожна людина повинна бути відповідальна за своє здоров'я і перед собою, і перед своїми близькими. Тому ведіть здоровий спосіб життя, обстежуйтеся, будьте здоровими. Я хочу подякувати вам за те, що ви прийшли сьогодні на передачу і за цю розмову. Побажати вам теж здоров'я. А телеглядачам я хочу нагадати, що сьогодні гостями нашої програми були головний лікар Херсонського обласного онкологічного диспансеру Ірина Сокур і головний онколог області Олександр Гловацький.